убийц, а не рабочих! Судите убийц! Пикет солидарности с задержанными и содержащимися в тюрьмах и за стенках Назарбаевского кровавого режима, казахских нефтяников, рабочих шахт и нефтяных промыслов Жанна Азена. Мы призываем общественность и международные правозащитные организации обратить внимание на беспредел казахской власти по отношению к своему собственному народу. Что они освободят узников Жанна Узена и позволят профсоюзам мирно работать. Но если этого не случится, то мы готовы организовывать протесты дальше и дальше. Сколько это будет необходимо, пока эта позорная практика репрессий не прекратится. Но им недолго осталось, потому что кризис капитализма ведет к своему логическому концу. Он ведет к тому... сил полицейские силы в странах капитала окажутся без оплаты и просто разойдутся,